Большую роль в том, что мультфильм покорил мир и до сих пор остается актуальным, играет и то, что он решен универсальными средствами. Следуя традиции немой комедии и слэпстика, авторы практически отказались от диалогов, сконцентрировавшись на увлекательном и смешном действии. Именно через действие мы понимаем, что Том – лентяй и недотепа, но при этом романтик и не лишен интеллигентности. А Джерри добродушен и отзывчив, сообразителен и не даст себя в обиду. Не слово, а действие в тонком сочетании с музыкальной аранжировкой композитора Скотта Брэдли демонстрируют душевные порывы героев, их желания и эмоции, их конфликт и дружбу. Отголоски такого подхода можно встретить и сегодня, например, в «Бездиалоговом потоке», тоже с котом в главной роли.